Друзі, привіт! Ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія Велико і іноді усім нам хочеться трохи відволіктися від злободенних тем і покопатися у чужому житті, а саме наших селебріті. Власне для цього на зв'язку зі мною Ясновидець Валерій Шатилович. Вітаю вас, Валерій! І одразу спитаю, чи готові ви розкрити всі таємниці наших зірок сьогодні. Дякую за запрошення. но все тайны, я думаю, не надо раскрывать, да? А то, что беспокоит наших зрителей, и то, что происходит... Так, в общем, в жизни артистов ми повинні знати, поэтому посмотрим немножко. Абсолютно точно я вас підтримую. Власне, давайте почнемо з Насті Каменських. Зараз дуже багато чуток ходить в мережі про їхні стосунки з Потапом. Хтось пише, що вони розлучилися, хтось пише, що вони не живуть разом, а хтось взагалі-то приписує роман з виконавцем Островським. Давайте подивимось, які стосунки зараз. у Насти Каменских и с потапом, и, власне, с цим виконавцем? Ну, во-первых, я хочу сказать, что Настя Каменских, она будет идти в рост своей карьеры, своей популярности. И я вижу огромные залы, которые она собирает. Причем это будет и в Украине, и за пределами нашей страны. У нее идет большой успех, большая популярность. Хотя она не будет все время как бы на виду у людей не такая массовая популярность, может быть, как у других артистов, но тем не менее залы она будет собирать и выступать она будет еще очень долго. Мне идет так, что она сейчас пережила какое-то разочарование в любви, вот, что у нее, знаете, разбито сердце и оно начинает заживать потихоньку. Я думаю, что все-таки вот это разбитое сердце это Обозначает, что с потапом значит ничего не выше. И как бы идет у нее восстановление сердца, ее любви, ее души. Я скажу так, что она не живет сейчас с кем-то, но в ее душе уже зарождаются чувства к другому человеку. Есть интерес. Вот я так бы сказал. Дуже цікаво. А чи може ось цим інтересом, який є в її серці, бути ось цей співак, про якого стало відомо публіці. Островський, да? Це угу. еще не любов, але вот этот інтерес, да, он есть к этому чоловіку. Цікаво, будемо спостерігати за їхньою історією, можливо, навіть романтичного характеру. Власне, український шоу-бізнес нещодавно сколихнув скандал, так би мовити. Адже Оля Полякова, яка в шлюбі знаходиться вже багато років, була так би мовити в романі, в таємному романі, причому розказав про цей таємний роман, начебто її коханець. Він учасник мастер-шефу. От Влад Міцкевич, він показав деякі фотографії, сказав, що кохав Полякову, і щось у них там потім не вийшло, вони розсварилися, і, власне, це все вилилося в мережу. Дуже замовчується вся ця історія, зокрема, з боку Олі Полякової, зараз. Тому хочеться запитати у вас, Валерію, як Какие отношения сейчас воля зі с своим і и, возможно, разлучение на тли скандалу про, котором я только что рассказала? Ну, знаете, вот такой образ я вижу стол, по которому крутится нож. Я думаю, отношения у них сейчас сложные. Действительно, есть какие-то э, остроты в отношениях. И мне вот идет такая информация, что эти люди очень уже далеко друг от друга, что их отношения, они дистанцию имеют, внутреннюю огромную дистанцию. Но если здесь и будет что-то происходить, а здесь есть тенденция на разрыв, то мы об этом не будем знать. Это все будет тихо очень. Тихо и так, чтобы люди не знали. Тут они уходят, как бы, они, э, ну, как соседи уже, мне кажется, живут. Дуже цікаво. Тобто цілком можливо, що вони э, найближчим часом, чи там, коли їм заманеться, дійсно розлучаться, але при цьому э, те, що Оля Полякова – холостячка, ми дізнаємося задалеко після. Ну, это будет не так громко, то есть это будет делаться, это уже происходит тут отдаление друг от друга. Ну, не буде э, там на слуху. Ми этого не увидим в новостях. Угу. Шкода, хотілося б побачити і дізнатися з перших вуст. Хочу продовжити темою зрадників, адже на жаль, серед українських артистів є і такі. А, зокрема, це Ані Лорак. Хочу запитати, чи жалкує ця співачка про те, що зрадила Україну, чи все ж таки на Росії їй зараз живеться дуже добре, і вона там в своєму. В вакууме, так бы, мовити. Нет, безусловно, сожаление с ее стороны есть. С ее стороны сожаление есть, она где-то в душе любит Украину, она мечтала бы, чтобы все было хорошо. То есть тут вот так осуждать этого человека не стоит. Я думаю, что так сложились обстоятельства. Она, ну как бы вот, да, из-за и денег в том числе, из-за денег так сделала, но как бы осуждать ее мы не вправе. Она сожалеет об этом, да, сожалеет. Она хочет приехать в родное место, в родные края, и она еще будет высказываться о том, что она любит Украину, что она хотела бы здесь быть, сюда приезжать. Мы еще услышим об этом. А скажите, планирует планує Аня Лора когда не просто там приехать, а прямо таки вернуться и еще выступать для украинских слушателей? Но мысль у нее такая есть, мысль есть, и я чувствую, что э, как бы есть зритель, который ее ждет, э, который ну, как бы где-то понимает, что что не все так, как вот нам подают журналисты. Но у нее нет э, такого, знаете, предатель. Она не предатель. У нее так сложились обстоятельства. Они как-то связаны с правом личного характера или просто? Да, это ее личные какие-то дела. Это личные дела, это что-то связано с деньгами, это связано с имуществом, это вот как-то, понимаете, она не, видимо, просто еще не поняла, да, так сразу, что происходит. Ну, что ж? Но у меня ощущение, что где-то вот у нее есть в душе, может быть, никто и не знает об этом, но есть у нее вот это тепло в сторону Украины. Все ж таки, вона українка за національністю і за місцем народження. Тому побачимо, як буде Аня Лорак вести себе в подальшому. Про співачок, якщо вже заговорили, то пройдемося по ним далі. Є у нас прекрасна Наталя Могилевська. Не так давно стало відомо, що вона тепер ще й мама виховує двох діток, яких вона взяла в Власне, окрім того всього, у неї є ще чоловік, про якого вона взагалі нічого не говорить. Орить, приховує його ім'я. Все ж таки, чи можемо ми дізнатися, з якої сфери чоловік, чим він займається? Можливо, які йогось е, характеристики. І найголовніше, чи в офіційних стосунках вони разом з Наталею Могилевською? Ну, його муж однозначно бізнесмен, займається бізнесом, достаточно состоятельний чоловік. Я не думаю, что это творческий человек, что это музыкант. Нет, это больше человек бизнеса. Человек денег. Вот информация денег такой. Состоятельный, умный человек. Он может быть связан как-то с ресторанами, с какими-то заведениями, куда люди приходят отдыхать. Ну, я вижу, что у нее... она буде в офіційному браку. Може бути зараз вона не в офіціальному бракі, але буде в офіційному браці. Штамп в паспорті у нього є. Ух ти! Це прекрасно. <глух> будемо бажати їм щасливого сімейного життя. Якщо ще й будемо гуляти весілля Могилевської разом з перемогою, то це буде, чисто кажучи, подвійне свято. А, до речі, про перемогу. І про керівництво нашої країни дуже багато хто приписує притулі Сергію а, власне пост президента України. Давайте подивимося, чи є взагалі шанс у колишнього коміка і шоумена стати президентом нашої держави, і взагалі, як нинішній президент Володимир Зеленський, ставиться до Притули, адже вони раніше були колегами по сцені, так би мовити. Ну, президентом он не станет. Ага. Когда вы озвучивали свой вопрос, у меня сразу возник ответ – шансов нет. То есть наверняка он даже не будет выдвигать свою кандидатуру. Вот. Он не человек, кто бы управлял страной, президентом он не будет. Я, честно говоря, не вижу у него амбиций политических, чтобы он стремился к тому, чтобы стать президентом, чтобы он хотел этого. Мне такая информация не идет. Ему, видимо, это не нужно, он как бы реализован и так. Как наш президент относится к нему? Я думаю, они не общаются, не поддерживают теплых отношений. Я не вижу там звонков у них или переписки. Вот, я вижу, что он как бы сам по себе да, находится. И с властью нашей, ну, в принципе, никак не соприкасается. Мне кажется, что Сергей даже может критиковать власть, что ему может и не нравиться наша власть, которая есть сейчас. Поэтому явно между ними таких теплых дружеских отношений нет. Но политической карьеры я в него не вижу. То есть він он даже ни в уряде, ни партию свою э, не планирует создавать? Мысль такая есть у него, но это только мысль. Я не вижу каких-то шагов, чтобы он что-то делал для этого. Угу. Цікаво, і якщо ми вже заговорили про нашого очільника Володимира Зеленського, ми знаємо, що Олена Зеленська, його дружина, ще тоді, коли він балотувався в президенти, була проти цього. Для неї взагалі було трошечки ударом і шоком те, що їй доведеться взяти на себе роль першої леді України. Для вона була до цього не готова, як вона сама говорила. І звісно, що вони зараз переживають складні випробування. На шляху своих стосунков. Как у них взагалі зараз взаимовідносы один между одним? Напряжение есть. Я вижу, что сейчас у них отношения, знаете, такие э, как людей, которые все время мирятся. От, все время они делают какое-то усилие друг над другом, чтобы помириться. Но все-таки расставания здесь, в этой паре нет нет тут ни развода, ничего такого. Отношения сохраняются. Они, в общем-то, дополняют очень друг друга. Они подобны друг другу, похожи. Они как вот действительно две половинки одного целого. Но напряжение есть, безусловно. Напряжение есть. И такое впечатление, что вот Жена президента дергает все время, не надо, бросай ты это, это тебе не нужно. Вот как бы она ну, пытается где-то его повернуть в другое русло, в другое направление. Но отношения здесь сохранятся. Это крепкий достаточно союз. Над их семьей тоже обязательно работают определенные магии, сновидящие. Вот их защищают, с ними работают. Это все заметно и видно. От ви сказали, що вона намагається його трошечки відвернути від того курсу, та який він має зараз. Проте Володимир Зеленський, наскільки я розумію, настільки чітко себе уявляє на позиції президента України, що не готовий поступатися взагалі від своїх ідей, планів і власне довести Україну до перемоги, так. Ну да, я уже неоднократно смотрел, что он уже и сам бы не рад быть президентом. Но просто он уже не может остановиться, знаете, очень высокая цена. Это правда. Он, как бы, уже не бросит это. Ему надо довести дело до конца. Ми можемо його тільки підтримати і побажати йому удачі, тому що дійсно пост президента України зараз найвідповідальніший, і дуже будемо сподіватися, що в нього вийде зробити нашу Україну ще. Кращою, ще сильнішою, і головне, вільною та незалежною, як вона була понад 30 років. Валерію, дякую вам за цю розмову. Від вас, друзі, ми також чекаємо вподобайок. Пишіть коментарі, не соромтеся, як вам наш зірковий розбір. Ну і, звісно, що підписуйтесь на канали, на наші соцмережі, якщо досі цього не зробили. І тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Побачимось!